Лето – чудесная пора года. Беспечное щебетание птиц, легкая прохлада леса, аромат трав, чудесное пение соловья, залитый солнцем луг, запах свежей травы, серебристая роса на цветах – все кажется волшебным и удивительным. Лето – это 92 длинных-предлинных дня, наполненных солнцем, теплом и счастьем. И только самые закоренелые пессимисты даже в это дивное время находят на что пожаловаться. У большинства же людей лето связано с положительными эмоциями. Поэты на Руси всегда отличались красноречивостью и глубиной слов, а художники – умением живописно запечатлевать удивительную русскую природу в любое время года. Поэтому и те, и другие, как никто другой, смогли передать все оттенки цветовой гаммы и настроения лета. Предлагаем вам подборку картин, на которых изображено лето. Чем жарче день, тем сладостней в бару дышать сухим смолистым ароматом. И весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду яркий свет, песок, как шелк, прильну к сосне корявой и чувствую, мне только 10 лет, а ствол гигант, тяжелый, величавый, кора груба, морщиниста, красна, но как тепла, как солнцем вся прогрета, и кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного лета. Есть в дикой роще у оврага зеленый холм, там вечно тень. Вокруг ручья живая влага, журчанием нагоняет лень. Цветы и травы покрывают зеленый холм, и никогда сюда лучи не проникают, лишь тихо катится вода. Озеро светлое, озеро чистое, гладь, тишина и покой. Солнце горячее, солнце лучистое, над голубой волной. О, если б сердце тревожное, бурное, так же могло быть светло, как это озеро в утро лазурное, только что солнце взошло. Дождик ласковый, мелкий и тонкий, осторожный, колючий, слепой, капли строгие, скупы и звонки, и оточен их звук тишиной. То, как счастливы счастьем скромным, что упасть на стекло удалось, то, как будто подхвачены темным ветром, струи уносятся в кось. Брызгая лужами у ворот, ветер мчит босиком по улице, пригорок, как выгнувший спину кот, под солнцем сонное дремоте щурится. Радость взрослых и детворы, долой все задачи и задачники. Да здравствуют лодки, грибы, костры, и вот из города, из жары, с шумом и грохотом едут дачники. Хорошо в деревне летом, чистый воздух, свежий ветер, выйдешь утром на крыльцо, аромат цветов в лицо. За околицей речушка, устилают дно ракушки, машет крыльями гусак, уходи подальше враг, принимает грозный вид и по-страшному шипит. За рекою сразу лес, грибникам в нем интерес. На полянках земляника, краснобока, краснолика, а над нею стрекоза улетает в небеса. Есть радости парное молоко, янтарный мед, ломоть ржаного хлеба, зеленый луг, которым так легко дойти до края голубого неба. Песчаная тропинка над рекой, сбегающая в чистую прохладу, и пасеки, полуденный покой, и аромат полуночного сада. Какое счастье жить в деревне летом! Вокруг вода, леса, луга, поля, и возле домика фруктовые деревья, а чуть подальше к лесу тополя. Здесь летом очень мило и красиво, и летний воздух очень чист. Деревья шелестят листвой игриво, в сирене слышен соловьиный свист.